bow down before you. We thank you for your love, grace, mercy, kindness in our lives. We thank you for everything that you've shown us, everything that you're teaching us through the Word of God. We thank you for this time that you've blessed us to be together, to be able to worship you, to praise you, to serve one another, to serve you, to love you, and to love the people around us. I pray that you continue to work in our hearts. Open our hearts more and more. Open our minds to understand your word. Speak to us, change us, mold us into those characters that you want us to be more like Jesus Christ. I thank you for this time that you bless us to be together. And all this we ask in Jesus' name. Amen. Как я сказал, что мы будем наблюдать за всеми детьми, кто как помогает, кто как служит. А родители в конце, замечайте маленькие, как это сказать, encouragements. Замечайте, кто как кому помогал, чтобы мы в конце будем обходить и спрашивать, вот кто видел, как там Аяник помог, что он сделал, что он послужил друг другу, или как там Давид помог. Я хочу, чтобы мы потом в конце наблюдали за нашими детьми и могли что-то хорошо сказать о них, и как они себя вели, и что они брали для себя в практику, окей? Я бы сейчас хотел, чтобы мы все открыли наши Библии, Галатам, 6 глава. И мы прочитаем 2 стиха, и мы будем размышлять на них. 9 и 10 стих. Кто помнит девиз, the theme of our camp, that hasn't said it? Who remembers? Right here, I'll go over here. Serve God, love God. Serve people. Serve God. Amen. So serve God, serve people, love God by serving people. So thank you. Я хочу, чтобы мы это всегда напомнили себе. 24-й год мы учим, как практически служить друг другу, служа Богу. Давайте мы прочитаем эти два стиха и будем размышлять. Но я хочу сегодня, чтобы мы больше размышляли вместе. Я задал... У меня такие три вопроса, которые мы будем размышлять, и все вместе будем практически объяснять и говорить. Давайте мы прочитаем вместе. 6 глава, 9 и 10 стих. And let us not grow weary of doing good, for in due season we will reap if we do not give up. So then, as we have opportunity, let us do good to everyone, especially to those who are of the household of faith. Делая добро, да не унываем, ибо свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем наипаче своим по вере. В каком контексте, что до этого пишет апостол Павел Галатам? Кто помнит? Почему это важен, этот стих? Почему мы должны служить друг другу? Before, in the context, what does apostle Paul write about? Дима, ну-ка скажи, поинты пошли. Кто посеет, человек, то и пожнет. Почему это важно в нашей жизни? Why is it so important? Apostle Paul writes, whatever a person sows, he is going to reap later on. Why is that so important? Почему это важно в нашей жизни? Почему это важно? А ну-ка, ну-ка. Не пожинать плохое. Плохое. Вообще, этот, можно вот этот закон как-то обмануть? Можно вот посеять семена перца, а получить яблоки? Can we sow peppers and receive apples? Can we sow something bad and reap something good? Who created that? God. So if God said... That if you sow bad, you're going to reap bad. If you sow good, you're going to reap good. So in this context, he's giving a reminder to fellow believers that you need to sow good to receive good. В этом контексте он пишет, что мы обязаны сеять добро, чтобы мы могли получать, пожинать добро. He writes here, he says, what kind of things are we supposed to do? Что мы должны делать? Какие сеять вещи мы должны? What things are we supposed to sow? Перец, перец, яблоки, яблоки. В духовной части. Какие вещи мы должны вообще сеять? Там написано в контексте. What does it say? Good things.
So we're supposed to sow good things. Okay, what is good? The gospel. The gospel, okay. So we're supposed to sow good. What else is good? The Bible. The Bible is good, okay. What else? Praying. So praying. So here he's saying we need to sow good, but he doesn't stop there. He says, let us not grow weary. Вот он пишет, вот такое прекрасное слово, он говорит, делайте добро, да не унываем. Почему мы, верующие люди, унываем? Why do we, Christians, grow weary, grow tired, grow frustrated of doing good? Слабая вера, okay. It's hard to do good. It is hard to do good. So why do we get tired of doing good? Pastor Gennady talked about it in the morning time. In order for us to serve God, what we must do first? Serve people. But to serve God the right way, what must we have? The purest of hearts. So it has to start with our heart. So in order for us to do good, we must love God with everything that we have. So again, practically, when do we get tired of doing good? Когда мы устаем делать добро? Практически в стороне. Вот практически искренние наши истории. Вот я устал кому-то помогать, потому что почему? Кто помнит? Практической жизни своей. Окей. Результата мы не видим. Вот мы делаем, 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 и мы не видим результата. Что с нами случается? А? Уныние приходит. Что мы начинаем делать, когда мы начинаем унывать? Роптать. Это грех или нет? Oh, yeah. Что еще делаем? We become unhappy. Is it a sin to be an unthankful, unhappy person? Okay, so the scripture teaches us that we must be thankful. So what happens to us? Как мы попадаем в это место, где мы устаем? Why do we become weary? Why do we become tired? Почему мы становимся уставшими? Мы начинаем роптать. Почему? Why do we become weary? А? Окей, не доверяем Богу. Окей, мы начинаем на себя уповать, на говорить, окей, we start depending on ourselves because we want the growth to happen. Stop praying. Okay, so we stop praying. What else? Почему мы устаем? Huh? Okay, perfect. So we're not, our connection with God is very low or it's distant. We stop reading the Bible. We stop coming to church. We start coming to Bible studies. We stop having fellowship. And then we stop having to serve people. Yes, Pastor Gennady. Я думаю, это происходит от того, что мы слишком много думаем о себе. Потому что, когда мы совершаем служение, Христос сказал, вы рабы, ничего не стоящие, сделали то, что должны сделать. А мы иногда строим планы, мечтаем, вот я сделал это, вот то, я тому сделал добро, и думаю, вот-вот будет. Оно раз и не получилось. И мы расстраиваемся. So we take our focus off of Jesus. We forget that we are slaves of Jesus. He died for us on the cross. So what did you say? What do we need to do? Get back to work. We need to get back to work. Doing what? Serving the Lord by preaching the good news. Praying. And praising Him. Being thankful. I like that, Mark. So we get back to work. Он правильно сказал. Мы обратно должны трудиться. В работу идти. Мы обязаны проповедовать. Мы обязаны искать Бога всем, что у нас есть. Значит, если вы начинаете уставать, if you start growing weary, if you get tired of doing that, run back to Jesus. Your focus off of Jesus Christ is gone. Just like Peter, when he was walking to Jesus, he was walking on water. He took his sight off of Jesus, he started drowning. Значит, мы не обязаны, тут написано, делай добро, да не унываем,
ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Какое нам тут дает обещание, Писание, что он говорит нам? What is Paul giving us a promise of в этом стихе? Прочитайте, что он говорит нам? Что мы пожнем? Что мы посеяли. А что мы посеяли? Что мы должны сеять? Мы должны сеять добро, но иногда получается, что мы сеем зло тоже. So if we sow good, the Bible promises that we will receive good. Наша опора, everything that we talk about, I don't need a pat in the back that, oh, you cleaned up today, good job. The Bible tells us, if I do good, don't get tired, don't get frustrated, don't start talking back, continue to work, and the promise is that you will receive back the same amount. Huh? Мы получим то же, что мы посеяли, или что-то другое? Семечко маленькое мы сеем, яблоня вырастает, и сколько плодов? Понимаете? Больше намного. So the scripture is promising us, don't get tired, continue to do good, and you will receive the good blessings in your life. You'll see the good works that you have done. Понимаете? Вот это наша обязанность как христиане. We are supposed to not grow weary, not start talking back. We are supposed to do good seeding, good works, and we will receive back to us. That's the first thing that I wanted to look at. Кто-то хочет добавить к этому? Давай. There's a lot in common between духовные тени жатва и физическое сеяние жатва. Потому что надо вот дождаться, пока вырастет тот плод. Он не сразу вырастает. Не сразу вырастает, да. Мы должны дальше продолжать. Сеять добро. Это мы обязаны делать, это сеять добро. Это от нас обязанность. This is a command for us to do good works. We are supposed to do good works. So when we get tired, when we get frustrated, когда мы устаем, когда нам трудно становится, мы должны обратно бежать в Писание. Исаия пишет нам в 40 главе, пишет, утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомлятся. So Isaiah chapter 40 gives us a reminder. If you get tired, if you get frustrated, where are we supposed to look at? Куда мы должны смотреть? God. На Господа нашего. We're supposed to go to God and say, I need help. I'm doing all this good, but I need help to continue to good, do good. Когда я начинаю говорить, Господи, вот я делаю добро. Почему мне никто не делает добро? На кого у нас теперь сейчас фокус? На кого? So if I say, I'm doing good, but nobody's doing good to me, who am I focused on? On myself. I'm being very selfish, I'm being very prideful. So the scripture teaches us, focus on God. So the more and more I get tired, the more and more I need to focus on God. Don't wait for anybody to do anything good for you, because who has done already good for you? Jesus, where? On the cross. On the cross. He died on the cross for your sins. He already did plenty and everything for you. You don't need no more good. Your good is already in heaven. So that's why Apostle Paul tells us Christians and Galatians, continue to do good. Continue to do good. Продолжайте делать добро. Следующее. Давайте мы посмотрим на 11 стих. So, мы пожнем, если не ослабеем. 10 стих. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем. По-английски чуть по-другому написано. Мне нравится больше английский перевод. 6 глава пишет так, 10 стих. Чьи это дети? Заберите их. 10 стих. Дима. So then,
So this is a continuation. That стих мы не можем их разломать вместе. Они должны быть вместе. We can't separate one from the other. So he says, so then, as we have opportunity, let us do good to everyone. Когда у нас есть возможность, мы обязаны делать добро. What does opportunity mean? Я хочу на это слово посмотреть. Opportunity по-русски написано, что итак, доколе есть время, а по-английски opportunity. What is opportunity? Возможность, okay? So, время, возможность. What's opportunity? That, like, you can choose what you're doing. Okay, so you can choose what you're doing. So, Apostle Paul says, as you have opportunity. Это когда у нас есть время. Когда у нас есть время вообще делать добро? У нас нету времени. Нету. Мы все заняты. When do we have time to do good works? Okay? Let me rephrase. When should we have time to do good works? All the time. Thank you, Mark. У нас всегда должно быть время. When do we have an opportunity to do good works? Как найти? Давайте практически поговорим. Как можно нам найти по-английски this opportunity? По-русски время. Как нам найти это время? Или вот эту возможность, чтобы сделать добрые дела. В молитве. Марк, I like it, Mark. You need to start coming more to church. Our church. I like it, Mark. Как мы можем найти это время в практической стороне, чтобы мы могли сделать добрые дела? You should expect it, because every time you expect something bad to happen, bad happens. But if you expect something good to happen, like an opportunity that would show up in front of you to spread the gospel, it will happen. Okay, so expecting it, so what do you have to do? You look for that chance. You have to be ready to use that time. So мы должны быть свободны, и нас призывают к этому, мы должны быть готовы пользоваться. Руку подняла. Давай. Библию. Читать Библию, okay. Время это находить, делать доброе дело, читать Библию. Давай. У нас никогда не будет времени, если мы его не будем отделять. Мы всегда будем заняты, у нас всегда будут какие-то проблемы, какие-то дела. Мы забываем о том, что 24 часа в сутки нам дал Бог. И Он дал это для того, чтобы мы служили Ему и людям. Вот это я хотел подвести к этому. Меня перегнали. Вообще, это наше... Нет, без проблем. Это наше время, вообще, которое... Вот тут написано такие слова. Делайте добро... Как тут пишется? Какие слова тут пишется? Чье время? Итак, доколе есть время. Чье это время? Вот пастор Геннадий сказал, у нас 24 часа. We have 24 hours in a day. Whose time is this? God's. Okay. А сейчас молодежь говорит, мне надо время, чтобы отдохнуть. Я не хочу ехать в лагерь. Я не хочу послужить бабушке, дедушке. Это my personal time. Это правильно говорить или нет? Будет Бог нам дать ту возможность, that opportunity to do good, and if I'm focused on myself? Бог меня спросит, сделал я добро с тем временем, которое мне дал, или нет. Будет у нас благословение, если я буду на себя только смотреть и своим временем распределяться. So how do we find these opportunities? Read the Bible. What else? Давайте практически, как я могу найти эту возможность, чтобы сделать добро? Pray. Okay, pray to God. Say, please help me open my eyes, let me see. David? Asking people if I can help, okay? By reading the Bible. By reading the Bible, he'll tell us. So, David, who should I ask about doing good? Who do I need to ask? God, okay. Who else? Давайте вспомним притчу о добром самарянине. Сейчас, кого надо спрашивать? Кого надо спрашивать, чтобы делать добро?
хотел. Кто в этом нуждается? А вы вообще, дети, когда-то спрашивали, мама и папа, я хочу вам сделать добро сегодня. Как я могу сегодня помочь вам дома? Who has ever asked these kind of questions at home to their parents? А? Ты спрашивала мамы и папы? И что они сказали? Да не, иди посмотри YouTube, да? Да? Они тебе не сказали, надо посуду помыть, чем-то сделать? Иногда говорят одно, а иногда пипец. Трудно у детей спрашивать, сразу истину говорят. So how many times has somebody from the church, from the youth, from the kids came up to a pastor and said, Pastor, I want to do something good in the church? Кто приходил к пастору или к лидеру церкви и говорил, я хочу доброе дело сделать, как я могу помочь? Марк, ты делал это? И что тебе сказали? Не сказали тебе, иди отсюда? Не? Окей. Даник, вот ты подошел и спросил, говорят, что тебе сказали? Хорошие дела всегда, все всегда согласны. Хорошие дела. Но тебе дали какое-то вообще задание что-то сделать? Дали тебе? Вот мы иногда забываем, мы ждем. Sometimes we think that somebody will tell me, well, we need help. The church needs help. The youth needs help. The children need help. Мы всегда ждем, чтобы нас кто-то попросил. Но нам Писание говорит, доколе есть время, и это не наше время, это Божье время, мы обязаны делать добро. We are supposed to do good with the opportunities that we have. And we have to seek those opportunities. They're not just going to come to us. Мы должны искать эти возможности, чтобы помочь. Сделать добро. Когда добрый самарянин шел по своим делам, у него были дела, правда? Он был занят. И вдруг видит, человек лежит на дороге. Он говорит, Господи, нужно мне делать добро или нет? Давай я сейчас почитаю Библию, помолюсь и узнаю, нужно ли мне делать добро. И спрошу тебя, и ты мне, пожалуйста, ответь. Yes, so the same exact thing. We remember the Good Samaritan. Мы помним это, да? Один кто-то занят, кому-то надо спешить что-то делать. А что Богу надо, чтобы мы делали? Мы должны быть готовы служить. We have to be available, it says opportunity in English, возможность, opportunity, we have to be available to be used. Если я сижу на телефоне, если я смотрю YouTube, если я играю в видеогеймс, Бог захочет воспользовать или нет? Взрослые люди, если я смотрю сериалы, или я смотрю новости, или у меня переживания какие-то, трудности какое-то. Вы думаете, что Бог вам даст возможность сделать добрые дела? When I'm focused on God, когда мое полностью внимание на Бога, Он всегда откроет нам глаза, где нам делать добрые дела. And this leads me to my third point. Да. Иакова 4:17. Итак, всякий, кто знает, что должен делать добро и не делает, тот грешит. Значит, когда мы не делаем эти добрые дела, для нас это тоже грех. И мы должны быть очень-очень осторожны. Мы очень должны быть осторожны в нашей жизни, что когда попросили вас лидеры в церкви или пастыря в церкви, сказали, нам надо помощь загрузить трейлер. А вы сказали, мне надо уезжать, я не могу помочь. С одной стороны, вы получите вообще благословение в вашей жизни или нет? А мы потом ждем благословения в нашей жизни, но мы не хотим делать добрые дела. Мы должны быть очень, we have to be very, very careful in our life, how we spend our time. Что мы делаем с нашим временем, с теми возможностями, которые Бог нам дает. Я уже приземляюсь уже к концу. Давайте мы прочитаем вот эту последнюю часть этого стиха. Мне кажется, что нам это, христианам, надо всегда запоминать и всегда это пользовать. Напоминать самим себе. Вот смотрите, что пишет тут апостол Павел. Итак, доколе есть время, будем делать
добро всем. Он мог закончить и сказать, that's it, it's done. When you have the opportunity to do good. Но там есть запятая, это обозначает, что дальше заповедь продолжается. He says, in a наипаче своим повере, по-английски пишет, especially to those who are of the household of faith. Especially. Писание пишет особенно тем, которые верующие. Почему это важно? Why is it important that we start doing good, especially to those that are of the household of faith? I think because God wants us to do good things to everyone. So, почему это важно, чтобы мы делали добро верующим людям? Родители, Nick, давай, потом родители. It goes back to our motto, love, well, serve God, serve people, love God, love people. Окей. Практически, почему это важно, родители, чтобы мы делали добро верующим людям, начиная? Я думаю, мы должны делать добро, как верующие люди, особенно друг другу. Таким методом мы свидетельствуем людям, которые, видя нас, как мы общаемся с друг другом, и мы таким образом показываем характер нашего Господа, кто он на самом деле есть. Да, если будете, вот пастор подметил, да, хороший, если будете иметь, как узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Это наше свидетельство. We have to love one another and serve one another so the people outside of our church, the people outside of the streets will say, we want to be part of this family. Мы обязаны так любить друг друга, чтобы люди, которые не ходят в церковь, которые не знают Иисуса Христа, сказать, что у них там происходит. Они не те люди, которые везде, я хочу узнать, что там происходит. Сергей, ты хотел что-то сказать? Друг другу добро, мы как-то вдохновляем друг друга на дальнейшее. Делал тебе добро. О, класс. Вот смотрите, у нас такое происходит. Берут взрослые молодежь и идут вот туда ловить рыбу. Кто за ними идет? Кто за ними идет? Who follows you guys to go fishing with you? The younger kids, they see you guys going and they follow in your footsteps, right? When we're here at Bible study and the older kids are throwing rocks, having fun by the fire pit, кто хочет туда идти? The younger kids хотят туда идти. So we have to be an example, first of all, in our church family to do good works. Это точно так же вот в семье. Если я отец, и я люблю чужих детей, а своих детей я не люблю. Кто я перед моими детьми? Boy, he's just calling him out. So, я получаю... Меч тебе только нельзя давать. Да, получается, я фарисей. Я говорю, что вот я люблю, как на меня дети смотрят, когда я глажу другого мальчика. Ты такой хороший, дай я тебе поправлю свой свитер. А мой ребенок ходит зачуханный весь, и без свитера ему холодно. Как мой ребенок смотрит на меня? Предатель. Я бы те слова не пользовал, но молодец, Марк. So, that is true. If I love other people, if I love other people, but I don't love the people in my church, I don't love God. If I love other families, other children, but I don't love my family and my children, I am not a good father or husband. Моя самая главная цель – это служить христианам, чтобы люди вокруг хотели узнать, почему они другие. That's the main point. Где я буду учиться любить детей, если не в своем доме? I can't love other children until I have my own children. Если я не могу любить и служить людям в моей церкви,
Мне надо ехать в Мексику, в Африку, где-то что-то делать? No. Почему? Потому что учиться надо у себя. Но учиться у меня надо, а почему? What's going to happen to me if I don't know how to serve and love good? Все, мы не сможем. I'm going to go there, и те люди будут меня раздражать. Я буду роптать. Я вот им помогаю, а они мне ничего не делают. Я вот им делаю добро, а они мне спасибо не говорят. А когда вы делаете добро в церкви, вы трудитесь, вы стараетесь это все делать, вы делаете ради Христа, вам не надо спасибо. You don't need a thank you or a pat on the back if you're doing it for Christ. Мы должны понять, что мы обязаны не унывать. Мы обязаны искать эту возможность и время, чтобы служить и делать добро. И мы обязаны где начинать? Where do we start serving? Our family church and our faithful Christians that are in our community. We start learning here. Кто-то еще хотел что-то добавить? Дима. Если вернуться к нашей теме в начале мая о церкви, почему нужно сначала нашим братьям по вере делать? Because we're one body of Christ. Мы сначала, как сначала заботимся о своих пальцах и ногах, которые болят или что-нибудь. We don't worry about somebody else's issues. If something hurts here, if something hurts in the church, we're supposed to fix it here before we go somewhere else. We're one body. Amen. We are one body in Christ. The scripture teaches us in 1 Corinthians, you are all one body of Christ. Если кому-то что-то больно, мы обязаны друг другу помогать. Не бежать куда-то дальше, где-то помогать, а нашим трудно здесь. Вы понимаете? That's what we must be doing, is serving God by serving His people, starting with your family first. Amen?